Привет, с вами Вадим, вы на канале Вадим 161, и это новый ролик про мотоцикл. Здесь мы не будем его дорабатывать, переделывать, куда-то там его девать и продавать. В этом ролике будет более интересная история с этим мотоциклом, то есть конец истории этого мотоцикла. По просьбе подписчика я ранее собрал этот мотоцикл, предложил он мне это сделать, наверное, еще зимой, и спустя там пару месяцев, ближе уже к лету, мотоцикл был собран. Сколько времени я потратил на сборку этого мотоцикла, просто только можно задуматься, и то даже не вспомнить эту цифру. Ведь очень долго я собирал эту технику, можно так сказать. Во-первых, у нас эта сторона также открашена, и она выглядит более красивше, чем вторая сторона, к которой мы чуть позже вернемся. Как вы видите, очень много косяков спустя большое количество времени с ним произошли, и можно было бы его восстановить и куда-то деть, кому-то отдать, там, не знаю, поставить какое-то декоративное место для какой-то декорации. Можно было с ним что-нибудь придумать, ведь все же этот мотоцикл качественно сделан, и им можно было пользоваться. Были запланированы с ним шорты, разные ролики и очень-очень много чего интересного. Но этого не случилось, к сожалению, или к счастью. У меня появились другие проекты, много чего интересного. Но хотя сейчас уже даже те задумки, которые у меня были, они потихоньку ушли. И сейчас мы занимаемся только М5F90. Мотоцикл был оклеен в несколько слоев разноцветного скотча. Как вы можете наблюдать, здесь коричневый скотч, который был у меня на торпеде Land Rover. Также салон оклеен был CLS в этот скотч. Также оклеен в этот скотч был салон BMW M8. А знаете, что это означает? Эти все три машины символизируют только одну историю. Это не очень хороший конец, но все эти три машины были сломаны. Сожжены, сломаны, без разницы. Они были уничтожены. И это хоть и не машина, но тоже, во-первых, BMW, во-вторых, здесь не детали от каких-то других автомобилей, как от М8. М8 все же легендарный автомобиль, который пару месяцев назад был сожжен, ну, имея в виду год и пару месяцев, там, в сентябре, ну, месяц плюс-минус так, 1,5 месяца. М8 у нас ушла легендочкой, а этот мотоцикл, он не стал каким-то прям легендарным, но просмотры хорошие в первой части вот этой вот, в принципе, стороны, которую я сделал, он набрал хорошие просмотры, и мне очень было приятно, что люди посмотрели, люди кайфанули. Какую-то историю я с этим мотоциклом воплотил, и я надеюсь, что люди некоторые по этому тутору, в принципе, этому обзору захотят сделать такой мотоцикл. Им можно пользоваться. Я хотел, например, вообще сделать на него какую-то доску и покататься на нем на снегу. Еще в том году, когда был снег. Но, опять же, это не воплотилось, и мне почему-то стало его жалко. Хотя, в принципе, на вот эту сидушку можно спокойно сесть. Ну вот я давлю прям, ну, хорошей силой, и он не продавливается, потому что его основная часть, вот она стоит на полу. А колеса это та часть, которая вот она, как бы, вот она летает. Она не стоит на земле. Даже если она прикасается к земле, на ней нет нагрузки. Это самое главное, ну, что вообще в этом мотоцикле есть, это то, что здесь нагрузка идет не на колеса, а на вот это дно. С помощью этого можно спокойно присаживаться на этот мотоцикл и кайфовать от него, как кайфовать от других автомобилей. Можете видеть, я сейчас за рулем данного мотоцикла. Можно сделать брык-брык назад на заднем колесе, которое у нас отвалилось. Вот такой спидометр получается. И ноги у меня затекают пипец как от сидения на этом мотоцикле. Вот так у нас сейчас отрывается колесо. Колесо у нас классное, большое, широкое. Очень много на него времени тоже потратил. Ну, в принципе, на этот мотоцикл я потратил очень много времени. И очень жалко и обидно с ним прощаться. На фоне у нас виднеется BMW M5 которая сейчас в небольшом, не полностью собранном виде, но уже постепенно серия с ней готовится, и в скором времени увидите про нее тоже ролик. Но сегодня у нас ролик про вот эту вот
аппаратуру. Как вы можете наблюдать, здесь у нас как бы основной выхлоп приклеен. И здесь потихонечку тоже такие деталечки сделаны, но они не так детализированы, как на той стороне. Это видно, здесь очень много скотча и очень мало деталей, которые должны были быть. Во-вторых, у нас здесь такая часть должна была быть. Это от той части. Она должна была цепляться вот так, только вот так вот. Здесь у меня просто был картоновый такой кусочек без оклейки и без рисунка. Ну, по факту я забил на этот мотоцикл и хотел вообще выставить этот ролик. Кто помнит, тот помнит ВК-видео. Кстати, на него тоже подписывайтесь, там ссылочки в описании. Также на телеграм-канал. Там выходят новые ролики. Кто не может смотреть на ютубе, там в хорошем качестве можно все опять же пересмотреть. Теперь каждый ролик, который выходит на ютубе, также выкладываю и в ВК. Ну и пару роликов, которые были совсем давно, тоже уже есть в ВК. Так что смотрите, кайфуйте. А если даже у вас нет возможности посмотреть предыдущие ролики, которые нет даже у меня в ВК, просто забивайте в Яндексе, в Гугле, где угодно Вадим 161, такой-то, такой-то проект, и вам предоставит Яндекс мои ролики на Рутубе, в Дзене, где только угодно, у других каких-то каналов. Мои ролики уже публикуют чужие какие-то каналы, и вы можете спокойно посмотреть мои ролики там. Так что везде мой контент можно уже найти, даже не на моих площадках. Ну а я вам напоминаю, что я на всех площадках, которые почти есть у нас, кроме Дзена, я есть в Ютубе, естественно, это основа, ТикТок, ВК-видео, Рутуб. Но Рутуб я не снимаю, мне он как-то не очень нравится, он непрактичный. Ну и Телеграм. Все ссылочки на эти соцсети есть в описании. Так что подписывайтесь. Помимо этого у нас есть группа BMW. Как там называется, я уже сам не помню. Там можете делиться своими BMW-хами. И там тоже можно что-то присылать и общаться. Но это чисто ВК такая группа, которая не сильно развивается. Я на нее как бы тоже забил, к сожалению, но у меня не хватает сил развиваться везде. Так что есть, то есть. Постепенно даже там выкладываются какие-то посты. Очень редко, но выкладываются. Так что следите за мной везде. Везде разные есть моменты, где можно узнать что-то новенькое. Вернемся к самому мотоциклу. Какие у него тут повреждения и, в принципе, каким методом он будет уничтожаться. Да-да, уничтожаться. Блин, М5 чуть не так выглядит, как должна быть. Здесь у меня бампер отпал. Видите, тут чуть-чуть. Но все перекосилось так. Чуть он спойлеров, как вы видите. Карбоновая губа. Здесь форма переделанная уже. Не сильно много спойлеров, но они есть. Блин, фара, конечно, некрасиво смотрится. Должно быть чуть по-другому. Ну ладно. Пусть так. Так, по повреждениям. Первое, что у нас ручки, они уже вывисли и в скором времени упадут. Далее у нас уже не держатся вот эти вот зеркала. Одно зеркало, второе у нас уже отвалилось. Далее я не сделал вот эти пробочки, которые я хотел здесь закрыть. К сожалению, отвалилась вот эта вот часть, вторая это есть, то и нету. Вот этой. Вот она лежит. Вот так все было. С той стороны их, в принципе, не было, я их вырезал с самого начала. Спустя потом полгода я начал делать вторую сторону, и все равно их не приклеил, потому что было очень лень. Но вот что мне фара очень нравится, я фару прям сделал красиво. Он прям очень красиво смотрится с этой фары. Ну и самое главное, это у нас колесо. Здесь у нас просто отклеилась эта часть, а так колесо у нас держится нормально. Просто его надо приклеить. Вот. Но мы это делать не будем. У нас сегодня другая задача. Эта задача называется уничтожить в пух и прах и пустить его дальше уже по плаванию легендарности. Но легендарным я его не назову, но какая-то другая сфера среди моих машиностроений. Это как бы уже мотоцикл, и даже мототехнику я изготовил. Так что эту сферу мы отправим уже в далекое плавание, уничтожив его и выкинув. К сожалению, вот такая история будет с этим мотоциклом. Так или иначе, вот так вот нам пришлось с ним попрощаться. Ну, все же уже сырость, там
пыль, все это вот в нем скапливается, и толку от этого уже нет. Он просто мне занимает место. Это 1/2 моей М5 в длину. И зачем мне он нужен? Мне он не нужен, опять же, я не делаю почему сейчас новые проекты, потому что мне их негде складировать. Мне жалко выкинуть это качественное произведение, реально. И в том же моменте мне нужно место, а места у меня очень мало, потому что, разобрав Land Rover и собрав вот эту М5 еще не до конца, у меня лежит отдельной части крыша, все подкапотное пространство, немного салона и очень-очень много разных других деталей, которые у меня во всей моей комнате находятся. И вот это вот уже просто мешает и переходит все рамки возможности хранения данного мотоцикла. Помимо этого, опять же, я напоминаю, что у меня есть М5 F90, ВАЗ-2107, которых я не видел уже около месяца, может даже больше. Они находятся не здесь, и это я уже не могу отправить туда же, где стоят мои две легендарочки. У меня здесь находится только вот Мерседесик, как вы можете видеть. Не буду его сильно показывать, с ним ничего нового не изменилось. У нас все-таки ролик про вот эту машину, можно сказать так. Это мототехника. И, короче, что мы будем с ним делать? У меня был ролик про CLS. CLS, который я продал. Но прежде чем, я его разрушил. Разрушил как? Я на него скинул бочку 8-килограммовую. Не сильно были у него какие-то повреждения. Не сильно. Почему? Потому что упал груз на определенную какую-то часть. И разводил его просто на 2 части. Все остальные детали были целые. Его, в принципе, можно было восстановить. Ничего печального там не было. Что будет с этим мотоциклом? Я хочу скинуть, не знаю, 14-килограммовую, может, какую-нибудь бочечку, какую-нибудь историю на эту историю. Только так, чтобы не повредить мне пол. Много было историй, чтобы с ним сделать. Можно было его скинуть с какого-нибудь этажа, но я это не стал делать для того, чтобы не переходить рамки приличия для общества. Из-за этого мы здесь скинем на него какую-то часть килограмм. Может быть, даже больше 20. Чтобы вот это вот нам разрушить. Потому что реально, ну вот я сел, я район 70 килограмм, я 1,85 м, я присел на эту историю, и здесь все держится далее без каких-либо проблем. Так что будем действовать и будем что-то делать. Но прежде чем, меня не устраивает вид этого мотоцикла, и нам нужно сделать немного другой вид для более презентабельной его смерти, можно так сказать, для его ухода с нашего канала. Поехали. Так уже красивее, не правда ли? Это наши спонсоры, благодаря которым снят этот ролик. Деньги, которые они перевели, будут вкладываться в нашу BMW M5 F90. Большое спасибо за определенную сумму денег, не буду говорить. Все деньги пойдут опять же на F90 и ее дальнейшие изменения. Давайте немного о людях, которые присутствуют у нас здесь, на нашем мотоцикле, который в скором времени исчезнет. Но эти люди будут продолжать карьеру, и этим людям можно доверять и смотреть их интересный, классный контент. Дима Водила – это тот человек, который собирает не менее крутые проекты из картона, как и полноразмерные, так и салонные. Он только в начале своей карьеры, но уже, ребят, уже делает потрясающие вещи просто. Мне очень нравится, я за ним слежу, реально без каких-либо шуток, без каких-либо преувеличений. Я за этим человеком слежу, смотрю и даже советую ему некоторые моменты при постройке. Здесь даже не за то, что там кто-то сколько заплатил, а тут реально за человечность. И этот человек достоин дальнейших развитий и съемок своего контента. Максимум что, побольше подписчиков и побольше навыков в строительстве. Все это придет спустя время, ведь я тоже начинал с самого нуля, и не было у меня никаких спонсоров, не было у меня никаких людей, которые меня рекламировали. Я добился всего сам в этой сфере, и я надеюсь, я также буду продолжать добиваться всего сам с очень хорошей, как бы сказать, не прибылью, но с очень хорошим прибавлением, и все у меня получится в жизни, как и у вас. Дима Водила опять же делает проекты, за которыми я реально слежу.
Это BMW, как ни странно, это BMW. И они не новые, но они старенькие. Но тоже очень интересно. У него строится вот новый проект, это BMW, по-моему, E39, или, ну, я точно не помню, какое название, я в старых BMW честно не разбираюсь, из-за этого говорю как есть. Я чуть-чуть туда тоже вкладываюсь в плане советов, и он как бы собирает ее. Так что смотрите, спойлеры в телеграм-канале, у него тоже присутствуют. Подписывайтесь как на телеграм, так и на YouTube, все здесь представлено. У нас тут все функционально. Максимум, что нельзя нажать и перейти сюда сразу. Ссылочки в описании на этого человека, как и на Кокосика. К нему сейчас перейдем. Подписывайтесь, смотрите, кайфуйте, комментируйте. Я свою карьеру в скором времени закончу, а этот человек будет продолжать ее продвигать. Так что подписываемся. Кокосик тоже не менее важный человек. Он связан с более другим контентом, направленный в игровую сторону. У него, как бы сказать, контент связан с съемкой разных роликов про карпаркинг, Roblox, много разных игр. И я думаю, кому менее нравится картон и кто выгорел в данных построениях, будет интересно посмотреть его контент. Также YouTube, Telegram представлены. Подписывайтесь, смотрите, комментируйте, кайфуйте. Также в Телеграме у него проводится розыгрыш. И я думаю, что не первый розыгрыш у него будет проводиться. Подписываемся на этих людей и идем далее. Еще раз спасибо. Я думаю, что вы добьетесь своих успехов. И я добьюсь своего успеха уже в дальнейшей жизни без того, что у нас сейчас. Приступаем к дальнейшим нашим раскладам. Как и говорил я ранее, у нас будет уничтожение. Уничтожение каким-то энным способом, сам пока еще не придумал. В голову пришла идея, что нужно сломать, нужно убрать. Каким способом, сам не знаю, но что-то будем скидывать. Итак, во-первых, номера. Номера эти на этом мотоцикле стояли. Это мои номера, это мое. Номера связаны очень сильно со мной. Была одна ситуация, благодаря которой вообще эти номера выбраны. И, в принципе, все проекты, которые были созданы в 2024 году, ну вот в сентябре, вот так вот где-то, они несли для меня определенную мотивацию и определенный смысл. Очень много было мыслей, задумок и очень много всего. Реально, я благодарен тому времени, что вот так нам сложилось. Мой прайм все же был в 2024 году. Несмотря на то, что у меня сейчас просто стоят качественные проекты, я не могу сказать, что этот год не праймовый. Он праймовый, но он немного не такой, который был ранее. И в 2024 году было очень много разных веселых, интересных моментов, плюс очень много проектов. Как и по сей день я развиваюсь, но все меньше и меньше возвращаюсь к своим проектам. И постепенно все это уходит вниз, и все это ломается. Уходит в негодность. Но все равно, даже несмотря на то, что я не зарекался, что это качественный какой-то проект, некачественный, он показывает, что спустя года этот чертолет до сих пор жив, а некоторые проекты, о которых заявляют, что они самые лучшие в мире, такими не являются и разваливаются просто еще хуже, чем даже этот мотоцикл. Это не буду кому-то адресовать, имея в виду, но есть люди, которые так себе заявляли. Каждый считает по-своему его проект культовым, крутым, но тут даже показывать нечего. Вот он стоит, я его не трогаю, и он жив. А приклеить эту штучечку и приклеить номера
он дальше будет жить, существовать, и ему ничего не мешает. Он как жил, так и живет. А какая-то другая машина, которая там типа легендарная и крутая, развалилась спустя там пару месяцев. Ну, надо стараться, надо делать, а не языком молоть. Вот что еще нужно знать. Переходим к сути. Скидываем мы сюда килограмм 20. Если не получается нам его так разворотить, то мы берем более сильную артиллерию, будем кидать больше килограмм 28, 30. Ну, если опять же все это не пойдет, будем увеличивать и еще раз увеличивать наши силы, наши мощи для того, чтобы сравнять с землей этот проект и запечатлеть его в отдельную нашу историю. Поехали. У нас здесь находится вот такая петардочка. Она офигеть сколько весит, вам не передать это словами, но это просто, вот смотрите. Ой, пипец. Осторожно, опасно. В прошлый раз у нас была баночка, здесь у нас чуть другое. Рейндж. От капота Land Rover. Вот так у нас все это выглядит. Вадим 161. Опять же говорю, подписываемся, не забываем. И на мои все соцсети тоже подписываемся. Тоже всем соцсети у нас в описании. Но в первую очередь подписываемся, естественно, на этих людей. На меня-то вы подписаны, а на этих людей нет. Так что подписываемся. Ну и все. Последний раз этот мотоцикл увидите. Сейчас вам маленький клипчик. Но потом уже на фоне F90 у вас будет не очень хорошее зрелище. Поехали. Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que me dieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio. Итак, вот такая вся обстановка у нас сейчас. И помимо того, что я уничтожил вот эту вот историю, я уничтожил еще и в 90. Минус бампер. И не дай бог, что-то еще. Не дай бог. Ой. Пипец. Что у нас тут? У нас тут отдельное теперь колесо. Кстати. Не подходит. Сильно маленькое еще. Я имею в виду по размеру, не по ширине. Тормозная система у нас отвалилась. Далее наш корпус дал о себе знать. Вилка брум-брум уже не делает. Отклеилась, естественно, вся эта история. И здесь у нас порвало дно. Ну и вилка наша теперь стала гулять. Рум-рум-рум-рум. Уже даже она не делает ничего. Ой. Весело. Ну вот, все, у нас еще одно колесо уже все вышло из чата. Ну, естественно, бортовые компьютеры и вся эта история тоже у нас ушла. Вот так. Вот так. Ну, что я могу сказать? На этом ролик у нас завершается. Всем спасибо, кто смотрел. Подписывайтесь на Диму Водила. Телеграм, Ютуб. На Кокосика, Ютуб, Телеграм. Ссылочки в описании на них. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Ссылочка тоже на него в описании. На ВК. Ну и всем спасибо, что смотрели, что поддерживали. Спасибо за 200 подписчиков. У нас сейчас в Телеграме, скорее всего, может еще не закончился, розыгрыш Телеграм подарков.
А если закончится, то в следующем месяце у нас будет еще один, скорее всего, конкурс. Так что подписывайтесь, там очень много чего интересного. С вами был Вадим, вы были на канале Вадим 161. Всем пока-пока.